Вы думаете, вы спрашиваете, почему у меня нету маски клоуна и рваный мешок, хотя они у меня были. Все потому, что я переустановил метель. Чтобы еще раз пройти. Выбираем маску и идем играть на новогоднем обновлении. Давайте за Алана. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель. Так, начинаем. Ёлочка стоит. Нужно выбираться отсюда. Молоточек. Молоточек. Так, 6. Пароль 6870. 6870. Ёлочка. Блин, красиво. Ладно, начинаем. Нет, нет. Что это за шум? 6870. Так. Нужно поскорее вернуться в клетку. 6870. Так, теперь уходим. Главное, чтобы он не заметил, что я Так, вылезал из клетки. все. Я активировал. Здравствуйте. Так, погоди-ка. Видимо, показалось. Давай уходи. Так. Раз, войти, открыть. Давай. Идем. Подарки в ванной. На дворе зима. О, снеговик! Снеговик, подарки. Но мы обязательно зайдем сегодня. Мы сегодня зайдем на всех. Мы сегодня зайдем и на Эмили, и на Юджина. Мы сегодня на всех зайдем. Так, там ничего нет. А, нет, тут доска. Дверной засов. Так, отверткой мы что? А, точно. Отверткой. Открываем. Так, болторез. Так, вот так. Здорово. Сейчас мы соберем кирочку. Идем сюда. Ставим. Вот. Так, теперь вот так. Поставь ты палку. Так, наконец-то. Кирка. Сейчас бьем. А, в смысле мы бьем? И куда это мы бить будем? Нет, тут ничего. Походу я знаю, что нам делать. Твою же мать! Кто это там шумит? Я. Так, быстренько, быстренько, быстренько. Дверь закрыть. Выключить. Так. Можно было еще открыть. У нас еще 10 секунд. Можно было открыть. Не знаю, почему я не открыл. Дурачок какой-то. Видимо, показалось. Давай уже уходи, бесишь. Так, открываем. Идем. Включить. Включить, открыть дверь. Так. Идем. Сейчас нужно раз, два. Черт! Кто это там шумит? Я отгадай с 3 попыток. Закрываем дверь. Выключаем. Заходим. Закрываем. Он принес нам ящик. Это хорошо. Класс. Мне нравится. Погоди-ка. Так. Давай. Видимо, показалось. Давай. Так. Забираем рычажок. Закрываем дверьку. Включаем. Можно включать лифт. Черт! Какого черта?
Можно взять веревочку. Пооткрывать тут всякое. Так. Шкаф один не открыл. Ладно, все уже пооткрываем. Теперь ждем. Давай быстрее. Давай, Лев. давай, быстрее. Лев. Лев. Давай быстрее. Живо открывай дверь. Нет. С какого перепуга? Давай быстрее, Лев. Пока. Ага! Пока. Где ты, черт возьми? Я тут на карусельке катаюсь. Не описать, конечно. Но мне у тебя не очень нравится. Будь ты проклят! И тебе пожелаю всего самого наилучшего. Бежим. 6:26. Продолжить. Сейчас мы поиграем за Эмили. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо... Так, ну все, мы заспавнились. Гирлянды. Гирлянды везде, прям гирлянды. О, ручка. Здорово. Если честно, я не помню пароль, поэтому нам придется его узнавать у маньяка. Нужно поскорее найти выход. Согласен. Так. Так, Твою же... Что за шум? выключить, выключить. Надеюсь, он ничего не заметит. Так. Надеюсь, он тоже ничего не заметит. Так, Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. 468. Все, запомнил. В смысле? Так, погоди-ка. Куда ты мы Здесь двинулись? что-то Я туда было? даже не ходил. Там ничего нету. Ну, вроде все на месте. Вот и. Так, 400. 468. Здорово, Ломик. Ты нам сейчас, ох, как пригодишься. Нам сейчас придется распидранить, хотя и, судя по тому, какой я спидранер, нам придется просто идти. Ха-ха. Так, не-не-не, ведро берем, сразу наполним. Тихо, капканы. Капканы это вообще не мои друзья. Но я знаю, как из них выбираться, а многие блогеры нет. Так, набрали ведро с водой. Не могу просто вылить ему на голову. Так, подарок, а можно я открою подарок? Нет? Ну ладно. Так. Тихо. Нет! Что Давай. за шум? Давай сюда. Открывай. Я не помню, что делать. А, вспомнил. Рычаг. Ложим вот сюда. Быстрее, 10 секунд. 7. Я успел. Давай, вали. Но смотри, у меня тут все под контролем. Все, да, А, Б. Погоди-ка. В алфавит играем. Здесь кто-то был? Да, был, я был. Ну, вроде все на месте. Фух. Давай уходи. Ура, наконец-то. Он ушел, и я могу пользоваться всем. Добавляем. Берем. Открываем. Закрываем. Открываем. Берем.
Так. Пустая масленка сейчас будет наполнена маслом. Масленка. Да-да. Да-да. Тихо! Капканы! Ненавижу капканы. Ненавижу. Так, ну все. Так. Теперь идем добывать от Седова. Предохранитель. Ну, конечно. Это Что привет. за черт? Предохранитель. Сразу ставим. Раз. Закрой. 16-15 секунд. Закрой. 8, 7. Я успел. Привет, пупсик. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Так, он куда-то направился, не понял. Так, Эй, погоди-ка. отвали-ка. Здесь кто-то был? Я. Ну, вроде все на месте. Все, вали. Так. Открываем. Открываем. Теперь нужно сделать раз, два. Я не помню, так? Или... Погоди-ка. Нет. 24 вольт. Как? Я забыл. Так, вот так. Вот так. А, да? Что? Да. Классненько, вообще чудненько. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О, там Макс уже. Давай, Максюха. Так. Да, Кто сейчас... это там шумит? Ага. Офигеть, он кричит отсюда. Что аж через железную дверь, блин, слышно. Через бетонные стены. Офигеть. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Ага, не единственное. Нам бы вот сюда идти уже. А ну, живо открывай дверь. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Проплывать там вообще говно и воняет. Это колонизация. Я не знаю, можно ли там ходить. Ага! Где ты, черт возьми? Так. Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Давай. Помоги. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Спасибо. Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Бежим подальше от этого места. Да я уже бегу. Здорово, Максимка. Бой. Так, и сейчас мы пройдем Юджина. Так, Юджин. В связи со сложившимися... Так, заспавнили. Нету. Есть. Здорово. Нож. Ржавый нож. Ржавый нож. У меня есть ржавый нож. Быстренько. Гирлянды висят. Хорошо, тут на улице у маньяка. Закрой! Фу. Ой. Кровать, конечно, эконом плюс. Лучше на сене спать. Тут вообще диван полный.
А это что? А это Диснейленд, да? Мясорубка. И, по-моему, она в джеме. Кепчуки. Вилы, почему ты не можешь взять вилы и сколоть ему в плечо? Ну, слава тебе, Господи. Ну, подарок. Я помню, я видел его, когда играл за Алана. Но тут был снеговик. Растаял. Бедный снеговичок. Нету, ничего. Ни черта. Колбаса потом. Но я все равно ее съем. Так. Идем посмотрим код. Код. Классно. Я код. Блин, мне так нравится новогоднее обновление. 179. Стой. 79. Открывай. Теперь нужно будет метла. Сейчас сначала просто кусачки, потом метла. Но для начала выключим сверху. Ящики закроем. Но все равно этого не замечаем. Убираем. Ну вот я так захотел. Вот она и полаяла. Ладно, я успею. Главное не закупить. Давай. Есть! Успел! И куда это мы направляемся? Погоди-ка. Что-то здесь не так. На попу мою посмотри-ка, что там, доктор? Ну, вроде все на месте. Это вы про попу? Да у меня даже ног нету. Я хожу по воздуху. Я призрак, поэтому ты меня не сможешь словить, понял? Понял, вы с камерой маленькой. Найдите. Ну-ка. Привет. Ключик. Приветик. Ой, мне понадобишься прям классно. Что-то есть. Сейчас мы открываем, забираем ключ. Давай 10 секунд. Давай. Здорово. Что мы сюда идем? Блин, я ключ для шкафчика не использую. Погоди-ка. Давай, валяй, наконец-то. Наконец-то. Давай. Мне еще надо открыть, взять, закрыть. Открыть. Теперь у меня есть топор. Теперь мы открываем вот это. Топор. Вот так вот. Валим на гелике. Гелим на валике. Валим 9 секунд. Закрывай. Не бой. Я не выключил свет. Ну нет. Ну за что? Я не выключил свет. Погоди-ка.
Почему? Что-то Почему? здесь не так. Я не выключил свет. Кто включил свет? Не я, ну не я. Оттуда иди, у меня есть топор. Больно. И чё ты этим добьешься? Выключишь его тут? Через меня. Ладно, пофиг. Зато мы можем выйти сразу. А, точно, я же еще из бочки рукоятку не забрал. Пофиг, не буду включать свет. Я забываю его выключать. Так, забери ты рукоятку. Бочка с водой. Рукоятка с водой. Ха-ха-ха. Какар. Дебилы. Так, теперь нужна лампочка. Нужно скрутить лампочку. Ха-ха-ха. Скручиваем лампочку. Я встал на стул. Да не скидывайте меня. Стул скидывает меня. Так. У меня почти полный инвентарь. Стул оставляем здесь. Лампочку сейчас скрутим. А, вон он. Точно, мы еще должны вот так. Не-не-не-не-не, я к тебе не приближаюсь, собака. Кричит. Петля. Спасибо. Так, но мне сейчас нужна только... Нет. А, помню, магнит нужен. Только магнит. О, какого черта ты лаешь? Иди ты. Нет, беги быстрей. Не бой. А ну заткнись. Давай, вали. Ну, наконец-то. Свалил. Теперь я могу быстренько пойти. И взять, забрать ключ. Так, сразу съем колбасу, потому что мне сейчас вообще пофиг. Привет, колбасонька. Конечно, съесть колбасу. Слышишь, чел, это возможно быть твоя. Ой. Включим свет, можем даже не выключать. Пусть у него тратится счетчик. Потом увидит счетчик и скажет: да блин, сколько много. А, веревка. Не. Ха-ха-ха. Сейчас заскавим. Моя нога! Какого черта? Закрываем дверь. Заскамили, Отличное мама. место, чтобы спрятаться. А я что делать буду? Точнее, уже сделала. Ха-ха-ха. Так. Беречь его, когда он поднимется на чердак. Ты гад! То тварь, то гад. Ты уже определись, кто Решил я. поиграть в прятки! Ну, немножко, да. Давай. Валим на гелике. Пока. Ага, пока. Нет, заперто. Тут под елочкой подарки. Ебой. Ладно, ребята, мы прошли с вами все 3 главы Метели. Посмотрели на новогоднее обновление. Ну, а если вам понравилось, то подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии.
А пока, пока.